Це розміри по габарити, по, по длінні, висоті і ширині. Я вважаю, що це ну, те, що ми бачимо очима, те, що ми можемо відчути ну, з усіх сторін, як то, як кажуть. Ну, це. Это... То, где мы живем, это, видимо, пространство, которое измеряется во времени также. Это когда с трех сторон можно смотреть. Это, если есть x и y, это двумерный, знаете, ось вот абсцисс и ось вот ординат. А трехмерный, это еще и z есть. Мир вокруг нас. Ще тут є. Як чудово, різнокольоровий папір. О, я теж так хочу навчитися, дуже гарно. Начебто й помітно, що воно об'ємне. Звичайна бумага. Ми пішли ж ми так подивимося. Пошли. Як же ми побачимо той тривимірний простір? А ну сідай. Так, сьогодні я буду робити ось такий куб із папером. До цього потрібен папір, ножиці та звичайна лінійка і клій. Ну то ж я в тебе вірю. Давай. Давай працюй. Може, і я потім залучусь до цієї роботи. Тож не знаєш, як цей простір живеш в цьому тривимірному простірі, ти не знаєш. Як його побачити? Може, я щось спробую. Тут вже хтось щось зробив. Так. Спочатку. я думаю, что он не образится. Я тоже хочу. Вот так. Сдается, что я смогу зараз так раз и все, и, ровно, и ровно линия будет. А? Это очень просто. Да, Та да. Тань, дай мне, пожалуйста, листик. Смотри. Э, так, мне нужен чистый коврик. Это тоже весь в клею. Смотри. Как мы вообще его делаем? И линейка нормальная. Вот так смотри я сейчас очень быстро нарезаю зенит. во первых мы для того чтобы сильно и долго не прицеливаться пользуемся возможностью мы уже замерили что он 21 сантиметр то есть пополам это 10 5 10 5 10 5 вот так мы просто надрезаем теперь мы уже начинаем пользоваться нашим ковриком дальше нарезаем быстренько полосочки значит первую линию мы просто надрезаем угу. для того чтобы понять с какой силой надрезать нужно нужно вначале попробовать например какой нож чтобы попробовала надрезала о отлично занимается да, да, да. так я сильно значит очень вообще еле дотрагиваюсь вообще не только слышу нет. как шуршит бумага и все а вторую уже именно отрезаем для того чтобы все не испортить mm -hmm. мы на всякий случай сразу эту первую полосочку проверяем потом уже надрезаем все остальные mm -hmm. то есть во-первых вот тут вот видишь по вот этой надрезанной линии mm -hmm. можем сразу отрезать mm -hmm. и теперь на углу стола mm -hmm. вот все да, отличный надрез значит с такой силой и надрезаем у нашего кубика сколько граней 8. Mm -hmm. молодчина mm -hmm. а 8 значит сколько полосочек а, и еще четыре. Угу. Вот же, ж мы забыли про да? вот эти. Мы вот так вот да. посчитали, а вот так забыли. То есть одну я уже сделала. Угу. Так. Теперь делаю два. Да. Поможешь мне? Разрежешь да. попытаться? Угу. Да. Когда начнем работать с клеем, по-любому испачкаем руки. Поэтому У -у -у. желательно сразу У -у -у. сделать всю чистую работу, а потом У -у -у. переходить У -у -у. к не чистой работе. Что важливее? Да, да. Порахувати верно? Угу. Чи верно прицелить? Любую ошибку всегда можно исправить. Поэтому важно все делать хорошо, а там уже как получится. А так, сколько врезала? треба папиру, чтобы научиться так ровно да. резать? Кому-то всегда будет мало папиру, а кому-то будет достаточно А4, и он использует каждый миллиметрик. То есть, например, вот будет тренироваться на таком клаптике бумажечки и научится ровно резать. То же все зависит от характера. Ну, для меня это, конечно, ыражение. очень важно, потому что когда тебе нужно немного отжаться, прежде чем ровно отрезать, то лучше отжаться, потому что иначе я даже не представляю, что это будет зарез. Я думаю, можно с ковриком вместе отрезать. А, то если сделать правильную зарядку, то нормально... Да, да, да. Ну как? Нам вообще нужно склеить вот такую штуку. Вот снова. так вот. Два Нет? вот таких квадратиков. Например, когда нужно сделать очень большую выставку с большим количеством одинаковых всяких деталей, то важно, когда э, работа распределяется. Кто-то режет, кто-то клеит, кто-то совмещает. кто потребен потребуется чей менеджмент. Можно и так сказать. Я так понимаю, что когда учат дизайнера, они реально учат менеджмент. Угу. <laughs> То дизайнеры должны учить математику, я так понимаю, геометрию. Но ну, она геометрия. им точно не, пом не помешает, угу. это Окей. будет только им же лучше. Я сейчас буду делать вот такой квадратик, а ты будешь за мной повторять, хорошо? Да. Давай, посмотри. как мы делаем. Ставим точку сюда и сюда. Угу. Берем спицу и вот так вот. То есть вот тут у тебя квадратик тебе нужно, грубо говоря, намазать. Угу. Я выкладываю, например, вот четко вот эту вот. По вот этим квадратикам. Угу. А теперь могу распрямить. А вот здесь я должна выложить вот так вот по углу, чтобы вот Ровно, видишь, да? чтобы вот тут вот у тебя был четкий угол. Вот Даня, тут мы чуть-чуть. Был поставлен таймер по 5 минут. Время истекло, если. То если мы розмовляли про тривимірний простір, у нас виявляється чотиривимірний простір. Час це у нас, у нас представляється ще однею зміренням. Ты теперь делаешь быстренько такой же квадратик. А я могу пока что приклеить вот эти вот грани сверху и снизу, поняла? А ну, це я і зробую. Розумію. Давай я. Справишся? Я буду намагаться. Я буду тебе помогать. I'll do my best. Смотри, кажуть. сразу не очень правильно, потому что okay. лучше положить вот так okay. вот коврик. Okay. Для того, чтобы ты выровняла. Тебе сейчас нужно сделать вот тут прямую линию. То есть вот ты выложила вот так пряменько. Uh -huh. Так, проверила там. Все параллельно, параллельно. И вот эту, когда ты будешь приклеивать, ты ее приклеивай, чтобы вот эту а, выдерживать линию. И тут точно так же. Когда вот эту приклеишь, потом вот так вот сдвинешь, или вот сюда вот сдвинешь, угу. и приклеишь, чтобы вот это э, было. Mm. Хорошо? Mm. Сдается, в мене что-то выходит. А, так? Угу. Все, отлично. Да. Я. Давай теперь еще одну грань. Я сделала это своими руками. Так. Из чего-то плоского. случайную паперу вот это пока что сохнет то есть вот это у нас потом будет вот так вот так для того чтобы все было еще быстрее нам нужно сразу приклеить вот эти две сюда Наше воображение работает по полной программе, и я думаю, что в этом и есть магия, потому что э, одно дело какие-то зрительные иллюзии, то, как мы воспринимаем линию, а в данном случае мы берем плоский лист, который в итоге превращается, ну, реально в принципе кубик который реально превращается э, в то, что мы вот это изображение можем пощупать руками, то есть подключается тактильность. В этом тоже есть магия. То есть, в принципе, этот кубик был сделан из плоского белого листика. Ну что, педибьем у пиццунки. Так. Коли я прийшла сюди, я навіть не знала, що ми будемо робити. Здається, що ми зробимо ось такий от звичайний куб, простий. Не все одразу вийшло. Ось я поспішала, робила все ну, шкеребер, щоб було швидше. А потім мені розповіли це, вийшло тепер дуже гарно, та ну все склелося, все рівно, під лінієчку. І я навіть не думала, що з такого простого паперу вийде фігура в тримірному просторі. Я вважаю, що ми справилися з цією роботою. Так, ти молодець. Дай п'ять.